Я знаю, что чем ближе ты к деньгам, тем больше у тебя шансов заработать. У меня есть коуч, люди, которым я плачу деньги. Я считаю, что моя жена – это мой партнер. Как бы карьера это для меня это не зарабатывание. Момент. Он мне показал пачку денег, и я в этот же день бросил свою работу. Работать больше всех, делать больше всех, продавать больше всех, учить английский язык. Всем привет! Меня зовут Марина Диденко. Гулио Брайан. Этот подкаст создан для вас, для людей, которые хотят создать бизнес в Кливленде или хотят масштабировать бизнес в Кливленде. Мы приглашаем очень крутых уже специалистов и бизнесменов, которые сделали и прошли этот путь, и спрашиваем те вопросы, которые действительно могут помочь вам в расширении или в построении бизнеса. Всем привет! Добро пожаловать на наш подкаст. И сегодня у нас замечательный человек, его зовут Стас. И Стас владелец компании Synergy One Lending, живет в Кливленде, Огайо. Стас, привет! Привет! Спасибо за то, что пришел сегодня к нам. Мы поговорим немного сегодня и о бизнесе, и о партнерах, и о менторстве, и о том все, что нужно, чтобы круто стартануть в Кливленде. Да? Да, супер, я готов. Поехали. Поехали. Расскажи мне, пожалуйста, о своем бизнесе, чем ты занимаешься, и что-то, что вот прям вызвало какой-то момент, почему ты решила вот именно этим заняться. Я занимаюсь ипотеками для персональных резиденций. Я не занимаюсь, в большом счете, commercial недвижимостью, только primary, residential. Момент. Значит, мне позвонил мой товарищ много лет назад, я был в компьютерном бизнесе, он хотел купить 4 очень дорогих монитора. Я к нему приехал с этими мониторами, он мне говорит, съезди в банк, мне нужно окешить чек. Я говорю, окей, ништяк, мы подъехали в банк, он вышел из машины, вернулся обратно в машину, и у него вот такая пачка денег. Я не знаю, если вы видели кино «Wolf of Wall Street», да, когда парень в ресторане говорит, ты заработал в прошлом месяце $72 тысячи, тот говорит, да, он говорит, покажи мне чек, прямо сейчас пойду работать на тебя. Покажи мне квитанцию, где написано 72 тысячи, я сразу уволюсь и буду работать на тебя. Вот у меня был такой же момент. Я говорю, сколько ты зарабатываешь? Он мне показал пачку денег, и я в этот же день бросил свою работу и пошел работать в эту индустрию. Слушай, это очень прикольная история. Это действительно очень интересно. Интересно, а у вас были такие моменты, где вы хотели за один день бросить все и сразу же вот такую пачку денег заработать, да? Да. Хорошо, то есть ты как бы рассказал, а как вообще все начиналось? Вот ты приехал в Соединенные Штаты Америки, увидел эту пачку денег, сказал, окей, вот теперь этим я хочу заниматься, а вот чуть-чуть до? Да, нет, я приехал, меня привезли в Соединенные Штаты в 11 лет. Я с раннего детства придумывал какие-то схемы зарабатывания денег от красения шнурков в Ташкенте. В 10 лет я продаваю цветные шнурки соседским девочкам до перепродажи конфет в школе здесь в 13 лет. Вот в 15 лет у меня появилась первая официальная работа по продажам компьютерной техники. У нас большой был бум, да, компьютерный. Очень много русских компаний продавали компьютеры. Я этим занимался, я ездил на разные шоу, я этим занимался по телефону. До 2003 года, когда я вот приехал продавать мониторы своему товарищу, и он спустился, показал мне пачку денег, и я решил, что, наверное, надо продавать деньги, а не компьютеры, потому что, можно больше комиссионных заработать. Надо продавать деньги. Да, правильно. Давай поговорим про то, какие сейчас сложности возникают в данный момент. Вот есть такой момент, где ты считаешь, я лучше бы все это бросил и сделал что-то другое. Что у тебя сейчас происходит? Знаешь, у меня не было никогда желания это все бросить и заниматься чем-то другим. Просто у меня сейчас в бизнесе расширение штаба, офисов, составлять схему, да, для того, чтобы мое время тратилось правильнее, чем я обычно занимаюсь. Поэтому я сейчас выстраиваю новую команду именно под собой, которая контролирует мой график, контролирует мое время. Для того, чтобы важные люди, как ты, например, могли провести со мной время, взять у меня интервью.
Вот в этом сейчас заключается проблема в скейлинге. А слушай, очень интересно, потому что много наших слушателей вообще интересен момент масштабирования. Вот как ты пришел, когда ты понял, все, вот сейчас я уже не могу заниматься операционкой, мне надо выходить из этих процессов. Вот что произошло? Вот как ты это понял, как прошло и как вот этот процесс идет? Знаешь, стиль менеджмента мой, да, я всегда пытаюсь работать больше всех, делать больше всех, продавать больше всех. И этим своим примером пытаюсь показать, чего можно добиться, но у меня как бы создан офис так, что я все равно закрываю больше всех, да, и я все равно лидер, и поэтому у людей нету вариантов жаловаться о чем-то или говорить, что здесь, там, я тут не успел или там не успел, потому что у меня все равно самый большой график, а я все равно закрываю больше всех сделок. И к чему я пришел, большой момент был, я думаю, в 2021 году. Мы поменяли как бы компании, с которыми франчайз, под которым мы были, и в то время я закрывал, наверное, 10-12 сделок в месяц сам. И я просто смотрел как бы на графики, да, других продавцов в стране, и там они закрывают там 300 сделок в год, 400 сделок в год. И я просто не понимал, как это вообще возможно делать, да, и я начал летать и общаться с ними, и какая у них структура, да, какая у них команда для того, чтобы как бы закрывать такие, масштабные сделки. Вот именно в тот момент я начал понимать, что мне надо отдавать определенные должности людям и концентрироваться на определенных вещах. Слушай, спасибо большое. Ты очень интересный момент задел по поводу нетворкинга, да, то есть ты видел человека или компанию, которая делает то, что бы ты хотел сделать в будущем, то есть вот нетворкинг что, наверное, ты посоветуешь вот людям, которые только приехали, да, вот еще нет такого нетворкинга, куда пойти, где найти правильных людей, менторов и так далее. Вот какой бы ты дал совет? Где искать инвесторов, где искать людей, вот лендера, да, то есть мы, конечно, сейчас тебя прорекламируем, дадим данные, но вот реально, если бы нет никого, вот я переехала в новый город, я никого не знаю, каким бы первым шагам бы ты посоветовал делать? Учить английский язык. Хорошо. Это самое главное, хорошо. Не, понимаешь, мне трудно ответить тебе на этот вопрос, потому что я не могу даже психикой своей понять, что такое новый иммигрант в стране, да. Человек с деньгами, человек не с деньгами, человек с английским, у человека есть какие-то права на работу, у него, понимаешь, я знаю, что есть определенные русские нетворк-группы. Моя знакомая Марина Дуденко делает классные нетворк-сессии для русскоязычных. Но мне трудно на этот вопрос ответить, потому что я американец, в принципе. Понятно. Я знаю, что чем ближе ты к деньгам, тем больше у тебя шансов заработать. Поэтому надо общаться с людьми, у которых есть бабки, которые зарабатывают бабки, сидеть с ними за столом и слушать то, что они говорят. Отлично. И делать то, что они делают. Отлично. Поэтому мы сидим рядом, денежки притягиваются к денежкам, да? Да. Отлично. Надеюсь. Да. Давай мы обсудим те секреты фирмы, про которые никто не говорит. В твоем именно бизнесе, про лендинг, вот именно для residential домов. Вот что бы ты сказал о том, кто, банки молчат, лендеры молчат, а ты вот сейчас нам можешь это рассказать. Я бы сказал, что самый большой секрет, который существует, один из самых больших секретов, это лендеры, которые не банки. Чем больше стажа у человека, тем больше он находится в этой индустрии, тем больше есть вариантов найти именно тот продукт, именно те деньги, которые банки, скажем, не выдают. Да? Все заключается тоже, как в любом другом бизнесе, или чем больше ты имеешь стажа в любой индустрии, тем больше ты знаешь секретов, но это даже не секрет, это просто знание и имение выход на людей, да, которые могут профинансировать такой или иной проект. А давай еще поговорим, вот два последних вопроса. Партнерство, да, то есть, как я понимаю, у тебя много американских партнеров, но так как ты приехал достаточно в раннем возрасте, это было несложно найти. А вот как ты видишь, может быть, даже из своего опыта, все равно это разные две культуры, да, то есть ты вырос как бы в одной культуре, хоть и много принял из себя американской, а вот как именно спартнериться с американцами из твоего личного опыта?
Я думаю, что в любом партнерстве есть какие-то качества, которые человек может принести, которого у другого нету, да, значит, я не думаю, что это имеет значение, американец это или не американец. Если есть какой-то план, который, я не знаю, я думаю, партнеры вы имеете в виду финансистов, Разного формата. если есть какой-то план, если есть какой-то интерес, если это просто надо все сложить, обсудить, посмотреть, если есть смысл, то партнеров можно найти. Хотя нет, это все. А тогда ты вот по какому именно принципу искал для себя партнера в бизнесе? Что не хватало тебе? Значит, на данный момент у меня нету партнеров. Окей? Партнерство это как женитьба, понимаешь, что ты должен как-то находить общий язык. Значит, мне нужны были партнеры для того, чтобы получить определенные лицензии, получить определенные линии кредита, найти какие-то контакты, да, и у меня были партнеры, которые строители в моем строительном бизнесе на рехабах. У меня есть партнер в компании, которая занимается специфически ипотеками, которые, скажем, мой банк не занимается, да, но это заключается... У нас очень детально разбиты наши обязанности, и я не лезу в его огород, он не лезет в мой огород. И я считаю, что это, наверное, самое главное в любом партнерстве, потому что, я думаю, что нужно доверять каждому человеку в их ремесле и давать им работать. Давай поговорим насчет менторов, если у тебя сейчас какой-то ментор. Есть, да, всегда есть. И они разные в разных сферах моей жизни. Есть духовные менторы, есть бизнес-менторы. У меня есть коуч, люди, которым я плачу деньги. И целая сфера людей, которые принадлежат этой программе, которые готовы мне помочь в разных рынках моей индустрии. Я считаю, что это самое главное, то, что у меня есть в моем росте, да, потому что если у кого-то уже есть система, если уже есть какая-то схема, да, которая работает, и они могут с тобой ее поделиться, то ты просто экономишь себе много времени, денег и головной боли. Давай чуть-чуть поговорим о личном немного. Но вот у тебя достаточно хорошая карьера, а вот семья, то есть очень много людей, когда достигают каких-то высот, у них семья именно рушится. Вот что можешь сказать насчет этого? Я считаю, что моя жена – это мой партнер. Это мой, на самом деле, единственный партнер, даже не партнер, а часть меня. И я считаю, что моя карьера и какие-то большие достижения в моей жизни, это благодаря тому, что у меня есть моя жена, и я не позволяю своей работе или карьере, да, забирать время, которое принадлежит моей семье, моей жене, ни при каких обстоятельствах. Потому что я считаю, что это самое главное, и, я верю в какую-то высшую силу, перед которой я обязан, перед своей семьей и своей женой, и я считаю, что это более главное, чем какое-либо количество денег. Я очень боюсь того, чтобы не забыться, не попутаться, да, там, если какие-то нули добавляются в банковском счету, что я какой-то стал более важный или какой-то необыкновенный. Я простой человек, который работает. Но это все делается для семьи, это самое главное. Вот давай сейчас представим такую ситуацию. Давай советы дадим, примерно 2-3 совета людям, которые бы хотели бы зайти в такой же бизнес, как и ты. Вот представь себе, мы вернем тебя на точку А. Что бы ты сделал по-другому, что бы ты сделал побыстрее, чтобы достичь результатов, которые у тебя есть сейчас? Я бы начал заниматься покупками, а не перефинансированием намного раньше, и начал бы строить отношения, наводить контакты, нетворки с людьми, и занимался бы коучинг-программами и занимался бы всем. Я бы больше концентрировался на карьере. И не только карьера, это для меня это не зарабатывание денег, да. Это иметь какую-то сферу влияния, это делать бизнес правильно, это иметь репутацию, да. И это очень важные качества, которые... Желательно для меня было бы понимать это намного раньше и иметь людей, которые бы
оперировали в этих же рамках раньше, которые бы мне помогли в этом. Потому что я к этому должен был приходить тяжелым путем, через ошибки, через ссоры, обиды, потери партнеров, друзей, там, бизнес-отношений. И когда я вот именно перешел на правильное мышление, я считаю, да, то как бы это все стало работать правильно. Мы вас просим, чтобы вы поддержали наш канал. Просто можете подписаться, лайкнуть, шерить. И все это даст уже крутой буст для того, чтобы про нас узнали. И вы получили гораздо больше ценной информации про то, как построить бизнес в Кливленде.